Всем привет, ребята, с вами снова я, Гребром, и сегодня я покажу, как построить камин, в котором можно менять цвет огня. Перед этим я попрошу подписаться на мой канал, давайте добьем 200 подписчиков. Осталось совсем немного, ну а мы начинаем. Вот так работает этот камин. Нажимаешь на один рычаг, будет гореть красный огонь, на другой синий. Но если нажать два рычага одновременно, то тогда он просто-напросто сломается. Так не делайте. Для постройки нам понадобится любой блок, стекло, огниво, рычаг, в редстоун, липкий поршень, песок душ, незарак, раздатчик и кварцевая ступенька. Ну или любая другая. Выкапываем 4 блока в уголку. Ставим 2 липких поршня. Ставим незарак и песок душ. Дальше ставим раздатчик. В него засовываем огниво. Дальше мы должны сделать декор, как будет выглядеть камин. Я сделаю вот такой вот. Вы можете сделать любой другой. Ставите 3 блока стекла, 3 ступеньки сверху и снизу. Вот так вот. Ставим 2 блока и там, и тут. И 2 блока со стороны. Дальше ставим на них редстоун. Все, теперь нужно поставить рычаг здесь и тут. Все готово. Если нажмешь на один рычаг, то будет синий огонь, другой красный. Все прекрасно работает. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, чтобы добить 200 подписчиков. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. И если ваш друг, подруга, знакомый тоже играет в Майнкрафт, отправьте им это видео. Нажмите на кнопку «Поделиться». Ну а с вами был я, Гребром. 10 лайков, сразу новое видео. Если у вас есть какая-нибудь идея, что построить, кто еще этого не строил, пишите в комментарии, и я, может быть, это построю. Ну, что ж, пока-пока.